скрип, подозрение есть, что планка между колодками поскрипывает. Сейчас мы хотим разобрать. Вот у нас есть такая жидкость специальная. Мы сейчас возьмем это все, вымоем. Она стечет. Она у нас будет чистенькая. И мы сейчас разберем колодки и посмотрим, где у нас подтирает. Или это пружина, или это планочка. И устраним, или смажем, или увидим где-то дефект. Вот как бы мы сняли колодки. Смотрите, здесь вот на колодках, где работает вот эта планка междуколодочная, вот есть потертость. То есть вот это может давать писк, что на этой стороне, что вот на этой стороне. Вот. То есть при раздвигании колодок и их сжатии планка об это трется и появляется писк. Вот здесь я сейчас шлифану, что здесь, и также вот здесь вот края видно, что они как бы заводом обработаны, здесь не очень ровно, это штамп какой-то. Соответственно, как бы это сейчас обработаем, помажем планочку, потому что она тоже сухая. Вот здесь должна быть смазочки побольше. Ну и соответственно как бы соберем, и я думаю, что писк пропадет. И вот посмотрим вот такие детали, как вот эту трещотку, да, которая у нас подводит колодки ручником, когда изнашиваются колодки. Так, в принципе, больше таких дефектов нет. Вот еще есть места, где вот стоит колодка, она касается вот этих мест. Вот мы их сейчас просто зачистим, сделаем красивыми и помажем смазочкой, чтобы они не попискивали. Потому что они, как видите, вот поржавели. Эта вероятность тоже может давать писк. Мы их делаем. Здесь мы шлифанули, нанесли смазку. И сейчас также сделаем здесь. На колодках и также на тарелочке. Отлично.